Однажды бабочка голубке говорила: «Ах, как ты счастлива! Твой голубок с тобой, какой он ласковый, как он хорош собой! А мне судьба определила совсем иначе жить. Неверный мотылек все по лугам летает, то незабудочку, то розу выбирает, а я одна сижу». «Послушай, мой дружок», — голубка отвечала, «не ты ли причиною тому, что счастья не сыскала? Я правду говорю, любимой нежно быть, тут средство лишь одно — умей сама любить. Элиза, милая, пример перед тобой, люби, и будешь век довольна ты судьбой. Супруг твой добр и мил, он сердце твоего, конечно, цену знает. Люби и почитай его. Там счастье, где любовь, оно вас ожидает».